страшном и далеком весь народ страны большой вставал на войну с фашистской силой темной и врага отдельно подгнал. Кам зовут Сережа, тебе 16 лет, но перед Родиной один ответ. Мы клятву дали, что победим, русский парень и горец осетин. Из ушедших на Великую Отечественную почти 90 тысяч граждан Северной Осетии более половины не вернулись с полей сражений. Каждый из них, следуя велению сердца и закону чести, проявлял чудеса жертвенности, мужества и героизма, но при этом заслуженные награды не всегда находили отважных воинов, а присущая истинным горцам скромность не позволяла хвалиться своими поступками. Так произошло и с нашим соотечественником, уроженцем селения Шуадаг Сергеем Алексеевичем Куловым. В ночь с 5 на 6 декабря 1941 года, 2 годами раньше Александра Матросова, 18-летний лейтенант Сергей Кулов совершил тот же геройский поступок, уничтожив огневую точку врага, но, в отличие от Матросова, остался, к счастью, в живых. Однако к званию героя так и не был представлен. Он прошел всю войну, закончив ее в Австрии. За другие бои и подвиги был удостоен орденов Отечественной войны 1 и 2 степени, ордена Красного Знамени и многих медалей. О подвиге Кулова стало известно благодаря исследовательской работе, проведенной историком-краеведом Алексеем Пташником и Николаем Пицаком, которым удалось разыскать в архивах материалы и фронтовые газеты, повествующие о нашем земляке. И вот что писала армейская газета 1941 года в статье «Бросок на пулеметное гнездо». 5 декабря 1941 года в условиях сильных морозов 270-я стрелковая дивизия вела наступление в направлении Барвинково-Лозовая. Той морозной ночью 3-й батальон 977-го стрелкового полка этой дивизии получил задачу выйти к безымянной высоте северо-западнее населенного пункта Изюм. Часам к 5 утра рота, которой командовал 18-летний лейтенант Кулов, развернулась в цепь, но метров за 70 до указанного рубежа попала под шквальный огонь фашистов. Несмотря на темень, враг бил прицельно, удачно расположив пулеметные гнезда. Плотность огня была такой, что любые попытки поднять в атаку бойцов заканчивались гибелью людей. Рота намертво вжалась в глубокий снег. Высланная задачей подавить пулеметные гнезда фашистов, группа бойцов погибла. Погибла и вторая. Все понимали, что рота, лежа на снегу при 30-градусном морозе, обречена на гибель. Через полчаса солдаты замерзнут без движения. Чтобы сберечь людей и выполнить задачу, командир роты, лейтенант Кулов с ординарцем, вопреки запрету командира батальона, сказавшего Кулову, что он должен командовать, а не геройствовать, все же, вжимаясь в снег, поползли на пулеметы. Солдаты с замиранием сердца следили за поединком, отвлекая внимание фашистов стрельбой в их сторону. Вот командир роты поравнялся с пулеметными гнездами. Точно брошенные 2 лимонки решили участь обоих пулеметных расчетов. Внизу загремело «Ура!». Батальон перешел в атаку. Задача была выполнена. В этих тяжелейших боях начала войны под Харьковом пропало без вести около 200 тысяч человек. В феврале 1942 года был тяжело ранен и Сергей Кулов. Свою книгу, увидевшую свет в 2007 году, в которой вошли его воспоминания, статьи и архивные данные, Сергей Кулов назвал «За Москву далеко от Москвы», потому что эти великие жертвы были принесены ради победы наших войск
под Москвой. Книга «За Москву далеко от Москвы» должна занять достойное место среди лучших произведений, написанных о войне. В ней проявился бесспорный дар Сергея Кулова как талантливого человека, сумевшего не только описать события 65-летней давности, но и достоверно, ярко, образно передать мужественную атмосферу тех дней, чувства людей, в чью жизнь жестоким клином врезалась война. В 2003 году, в год 60-летия освобождения города Лозовая от гитлеровских захватчиков, нашему земляку Сергею Кулову было присвоено звание почетного гражданина этого города. Сергея Кулова называют гордостью трех народов: Осетии, в которой он родился, Украины, за которую сражался, и Москвы, в которой жил и трудился более 60 лет. После приезда в Москву в 1949 году не случайно он, прошедший пол Европы, видевший беду и смерть и послевоенную разруху, решил стать именно строителем. Он окончил строительный техникум, затем Московский инженерно-строительный институт. Новые Черемушки, Новые Кузьминки – эти знаменитые в свое время московские новостройки хорошо помнят прораба Кулова. Тысячи семей обрели очаг, в который он вложил свои добрые силы и знания. Это и его рук дело, знаменитый театр на Таганке и детский музыкальный театр. В биографии Сергея Кулова как строителя достойный путь профессионала, пройденный от прораба строительного участка до высокой должности заместителя управляющего трестом Мосжилстрой. Он стал одним из прославленных строителей не только Москвы, но и всей России. Почти 40 лет было отдано любимой профессии. Годы перестройки не сломали его. Напротив, его острый, незаурядный ум вновь нашел себе применение в непростых условиях, проявив необходимые качества бизнесмена и организатора. В 90-е годы он создал полезное предприятие, способное самостоятельно функционировать, приносить прибыль, предоставил рабочие места и оставался до самого конца его руководителем. Все 62 года, прожитые в Москве, он никогда не прерывал своей связи с родной Осетией. Сергей Алексеевич Кулов ушел из жизни 25 февраля 2011 года. Сталинград пылал в огне пожарищ, и великий вождь отдал приказ: братья-воины, назад ни шагу, не сдадим врагу родной Кавказ. Комбат Сережа, тебе уж 20 лет, мы победили, выполнив обет. Как вырастали крылья у орла, рассеялась фашистская орда.